Капец, самолет. Давай, сестричка, идем. Огусь. Так, фу, хоп, чуть не опоздали. Здрасте. Здравствуйте. Можно 2 билета? Конечно. Каких? Один взрослый и один детский. Нате остались. Спасибо. Так, давай. Иди сюда. Ну, идем в свой рейс. Рейс 38. Прошу пройти. О, наш рейс. Идемте. Ауч. Ага. Ага. Моя сумочка. Идемте. Да, мама. Так, 30... Ага. Стоп. Наш... ладно. Так, 38... пропустите, пожалуйста. Стоп. Ауч. Доченька, идем, это наш рейс. Окей. Это, похоже, наш. Идем? Окей. Давай чуть-чуть подождем. Я хочу пипи. Ладно. Как трудно с ними работать. Да. Стоп, они сумку оставили и билеты. Это же опасно. Как они могли? Эх, новое поколение. А раньше было все по-другому. Эх. Вот раньше были бы самолеты нормальные, они такие, как сейчас. Прям летать страшно. Эх, жалко. Ну ладно, что поделаешь. Теперь такие авиалинии. Компания Кости странно. Значок непонятный. А раньше нормально все было, хорошо. И безопасно летать. Эх. Так, все, сходили, гусь. Так, мы еще не отлетели? Идем. Угу. И билет возьму. Ого, яка очередь. Так. Вот. Ауч. Вот. Окей. Нате. Угу. Идем, доченьки. Окей. Пройдите от обследования. Окей. Все. Вот. Гусь, да, правильно, ваше место. Та-та-та. Правильно все. Молодцы. Можете проходить. О, классно. Ура! Ваша сумочка, леди. Вот. Спасибо. Нема за что. Следующий. Расследование. Нема, нету запрещенного предвидеть. Ага. Можете. Окей. Так. О, вы последние? Да. Надо спец вот это пройти. Окей. Все в порядке. Можете проходить. Стойте. Билеты. Угу. Да, можете проходить. Ура, идем. Стоп! Вы забыли билеты. Ой, спасибо. Идем. Гусь. Так, доченька. Где-то вот здесь наши места. Ура, я хочу окошко. Нет, детский вот здесь. Прости, доченька. Так, мама, идем. Ага, дети. Ауч. Здесь такие скользкие полы, я не могу нормально стоять. Я тут, мамочка. Ой, сумку забыла. Так,
Куда мы пойдем? А где наши места? Здесь? Да, твое біля окна, бо ти уже старша трохи. Ура! И все. Ауч. Я даже нормально на кресло не могу. Слишком слизкие полы. Ну ладно, полежу. Я сдута. Ой, прости, мама. Ауч, ничего. Мое место здесь. Так, сумочку вы забыли, леди. Не забывайте. Окей. Вот мое место. Возле вас. Так, идем. Ближе. Так. Я устала. Вот мое место. А вот мое. Внимание, пассажиры, внимание, пассажиры. Мы сейчас летаем. Прошу пристегнуть ремни и вымкнуть свои приборы. Пуп. И да, сегодняшнее время время полета 9 часов 26 минут. Погода 28 плюс градусов. Пуп. Так, мы взлетаем. 5 минут спустя. Можете отстегать ремни, через 5 минут вам выдадут еду. А через 15 вам выдадут напитки. 5 минут спустя. Еда. Так, чего вы обожаете? Я хочу мороженого. Нет, давайте ей, пожалуйста, морковку. Я хочу мороженое. Нет. Окей, будет вам морковка. Нате. А вы что? А мне, пожалуйста, хот-дог. Сама не разрешаешь мороженое, а сама ешь хот-дог. Бо он не холодный. А вы, малята, что желаете? Мороженое! Окей, кто из вас старше? Я. Да, и тебе. Ням-ням-ням. Здравствуйте, чего вы обожаете? Можно мне тако? Ладно. Ням-ням-ням-ням-ням. А ты, маленькая девочка? Вот это, окей. А вы что желаете? Мне, пожалуйста, ананас. Угу. А мне, пожалуйста, арбуз. Укусь. Нате, приятного всем аппетита. 10 минут спустя. Напитки. Кто хочет напитки? Я хочу банановый. Окей. А я хочу киви. Окей. А вы что желаете? Мы не хотим пить. Так, а вы? Я хочу, пожалуйста, стакан воды. Окей. А ты, девочка, что желаешь? Клубничный сок. Так. Что вы желаете? Мне, пожалуйста, молоко. А мне ничего. Окей. Нате вам молоко. Приятного аппетита. Итак, 5 минут спустя. Итак, отгрызки и так дальше сюда. И нате эту морковку. Я ее вообще не ела. Оу. Нате вам киви и это. Отгрызок. Пуста тарелка. Вы. Пустая тарелка, пустая это. Пустой бокал и и ничего типа. А вы пустая пачка и ничего. Ничего. Окей.
можете расстегивать ремни и свободно идти по салону и ходить в туалет и так дальше. Мама, что? Я хочу пипи. Ладно, идем. 5 минут спустя. Все. Я хочу отдохнуть. Я тоже. Внимание. Мы входим в турбулентную зону. Не дают нормально поспать. Итак, можете засыпать и так дальше. Я так спать хочу. И я. Наконец-то. Угу. А я еще побуду, хотя... нет. Спят усталые игрушки, та-ла-ла. На следующее утро. Доча, утро, вставай. Окей. Я еще буду так лежать. А я нормально. Не толкайся. Что? Окей. Уже утро? Что утро? Ладно. Мы сейчас будем совершать посадку. Пристегните ремни. Мы приземлились. Дякуємо, что использовали нашу компанию. Ладно, идем, доченька. Гусь. Так, идем. Окей, надеюсь, я не поскользнусь. Так, идем, доченьки. Окей. Ой, сумку забыли. Так, я уже пойду. Идем, гусь. Стоп. Где моя сережка? О, нет, я там загубила. Я сейчас. 5 минут спустя. Вот, нашла. Как ее одеть? Идем, доченька. А на этом все. Если вам понравилось видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем удачи, и всем пока. Пока-пока!